Так, всех приветствую на канале. В общем, не было никаких давно, ремонтов, прочее подобное. Но тут подвернулось вот в общем этими днями, то есть я все время езжу по городу. По городу, сами понимаете, там, максимум третьей передачи, если где-то там попадет там какой-то участок небольшой, да, там четвертая там слегонца, да, там, то есть 80, максимум 90 там иногда. Что хочу сказать. Вчера выехал на трассу, понятное дело, то есть быстро не гнал, потому что, как ни крути, все-таки зимняя резина. Но что хочу сказать. Еду и просто офигеваю. Такой гул в салоне, будто бы, я не знаю, сразу не понял, то есть сначала я не придал, но потом все заметил, все-таки есть. Пока приехал обратно, то есть вечером вернулся обратно домой. В общем, башка как капец кипит, в общем, квадратная. Рассказываю, как получилось. Что за гул? То есть ездил, да, то есть езжу по городу, все нормально. Выехал на трассу, то есть большие обороты, соответственно. Получается, сразу какие идут мысли. Мысли, то есть пошли в первую очередь у меня кардан, подвесной подшипник. Это я пауэрбанк держу, потому что камера разрядилась, вот так вот снимаю в руках. То есть подвесной. Но начал ехать дальше по трассе, но получился какой нюанс. Что интересно, еду вверх, один звук. Еду вниз, да, то есть или в холостую, или же даже на оборотах, да, там подгазовываю. То есть немножечко по-другому. А если же на поворотах, тоже заметил, но что интересно, до 80 еще не так заметно. Уже больше 80, там 90, 100 и 100 с лишним, да, то очень это заметно было. То есть особенно на поворотах поворачиваешь где-то там затяжной на трассе поворот, и такой гул создает, такой, не то, что оно там шкребет, там, и нет вот этих вот, допустим, вот оборот, да, колесо есть обычно вот так вот, что как вот там в одном месте вот крутится и так шук-шук-шук, да, вот, что-то подобное. Такого не было, оно постоянное у меня было. То есть первое, что я подумал о подвесном, но когда вот эти вот повороты начались, затяжные, то есть понял, что это повязано, то есть с полуосями, то есть подшипники. Но, думаю, блин, я ж менял одну вроде бы полгода назад, а вторую около года, что-то такое. Ну, в общем, типа свежие, да. Думаю, блин, не должно. Но в чем прикол? Ехал дальше по трассе и понял, что походу уровень масла тоже не тот. Вот так вот. Ну и сегодня пришел на гараж, взглянул, и получилось. Уровень масла минимальный, я вообще не знаю, сколько там, в общем, очень мало. Получается какой эффект. На оборотах, да, то есть там где редуктор, оно все масло, то есть по стенкам разбрызывает, да, получается нехватка масла. Это первое. Второе, то есть по городу вот ездил, да, по городу там 40-50 километров, там 60, да, то есть немного. Получается, что по городу и оно не замечалось. Когда большие обороты пошли и нагрузки на поворотах. И этим самым получилось, что блин, что-то я заговорился, что я хотел сказать. Ёханый макарёк. Что хотел сказать? Блин, в общем так, ладно. Уровень масла раз. Подшипник полуоси 2. Но одну сторону я уже, якобы сделал, да, потому что нужно было ехать. Сейчас буду вторую сторону, то есть полуось снимать. Буду снимать полуось и одну снимал, смотрел, смазка, литол есть, но чтоб он там нормально был, куда он подевался, не знаю. Ну, может, изначально я так не посмотрел, когда ставил полуось, да, там нужно было больше того литольчика туда запихать. В общем, сейчас буду разбирать вторую полуось. Посмотрим на подшипник, если все нормально, хорошо. Запихаем туда литольчика. Вот. Ну, что нужно будет, поменяем. Если нет, все нормально, хорошо. Допустим, как я проверяю уровень масла. То есть, можете, если у вас получается, да, то есть в окошко это взглянуть, но иногда, то есть очень плохо видно, то есть нужно очень хорошо светить туда, да, и приподнимать очень на уровне голову, в общем, немножко неудобно. Я очень просто беру, то есть стараюсь сначала вот ровно, вот так вот, чик. Вот. Ну, сейчас, конечно, уровень есть. Видите, то есть вот так вот взяли.
Вот, есть уровень. Утром, когда я все проверял, то я вот взял и вот где вот палец изгиб, то я вот так вот на изгиб и еле-еле кончиком достал. То есть получается реально, то есть на дне было масло. Сколько я заливаю? Все очень просто. Беру у меня вот такое вот приспособление, да, вот с трубки. Чик взял сюда, заправил, вверх подвинул. С литровой баклажки беру и заливаю. Заливаю, ну понятно, да, посмотреть по уровню, но, допустим, если хотите немножко больше залить, допустим, ну, нужно стать на уклоне, чтобы туда больше уровень шел. Ну, в принципе, даже если на уклоне не станете, просто залить вот здесь по уровню и все, чтобы немножко даже уже вытекало, и будет вполне достаточно. Дальше, еще какой нюанс. Допустим, если вы сомневаетесь, откуда у вас идет шум, то есть, да, редуктор, полуоси там, ну и прочие подобные, да, то есть на задней части автомобиля. Что я делаю? Я думаю, вы уже догадались. Правда, я уже колеса снял. Вот так вот таким приспособлением, то есть поднимаю задний мост, запускаем двигатель, да, включаем передачу. Если даже вы одни, ничего страшного, взяли подсос, немножко делали оборот, это 1500, включили там вторую или третью передачу, спускаете смело в яму и слушаете. И реально очень все хорошо здесь слышно. Если немножко сомневаетесь, плохо слышно. Тоже интересный момент. Ручник, трос. Ну, понятное дело, желательно, чтобы оно все работало, все отлично. И берете по очереди. Допустим, сначала одно колесо, и так постепенно, то есть не сразу резко, да, а по чуть-чуть чик, принажимаете и прислушиваетесь. Вот, потом отпускаете и слушаете, потом эту сторону. И вот так по очередности, и поверьте, и тогда вы, если это будет связано с полуосями, да, то есть с подшипниками, да, то вы это услышите, то есть, допустим, где больше, то есть, допустим, какая-то выработка или шум, да, вот таким вот путем. Также можно, такая, так сказать, минимальная маленькая диагностика. Если же по колесам все нормально, ну, тогда все-таки будет немножко шум издаваться с редуктора. Но с редуктора шум очень сложно распознать, если, допустим, оно только что-то начинает. Потому что, вот, допустим, в этой части, то есть будет все глухо, то есть вы ничего не слышите. Будет оно создаваться вот в эту вот часть, такой, ну, легкий такой, не гул, ну, в общем, это сложно объяснить словами, это нужно хороший слух иметь. То есть в той части вы ничего не слышите здесь. Оно будет якобы сюда отдавать кардану. Потому что там вот и здесь очень грубые стенки, то есть оно там глушится. А вот здесь немножко чуть-чуть тоньше. И сюда вот отдает. А здесь отдает почему? Потому что здесь, ну, сальник идет, просто пластинка тоненькая, да, маслоотражательная. И получается сюда звук более лучше проходит в эту часть. Что ж, погнали снимать полуось. Так, здесь, если все грязно. Смотри, видовые соединения, болтах, все нормально. Смотри, уже сильно очень ну, надо делать вот, но, они были чистыми. Если подозрение, лучше заменить. Там, если нормально, если кого-то спит, или пример забывайте, лучше переждать. Бензинчик отравить. Так, что, шли в порядке. Самое главное, то есть, суд должен быть, шик проверить, ну и заодно поставить. Ставим спеша, ну, так, если у вас, так, спеша, потому что, если у вас, так, нужно попасть в центр именно, потому что там есть перегородка с пластина, и там отверстие специально такое небольшое. Вот, нужно в него попасть. Проверяем шлицевое соединение, все зашло. Конечно, нужно постукать молоточком или вот таким вот приспособлением. Также, видите, то есть я откручивал, то есть когда я откручивал, я, то есть гайки ставил, соответственно, то есть по их местам, то есть верхние, нижние, то есть чтобы не перепутать. Я стараюсь всегда это так делать. Визуально также посмотрели, чтобы все было нормально. Ну и желательно, чтобы они были чистыми. Если же грязные, взяли там солярку, бензин промыли, компрессором продули, вытерли и тогда закручиваем. Ну, алюминием. И берем, ставим гравера, заводим, берем такую отверточку и туда направляем, ставим вот, допустим, вот болт, ставим отверточку к болту и постепенно подводим, а второй отверточкой
Зажимаем. Даже видите, стараюсь, чтобы меньше радиус рычага брать, чтобы не перестараться. Если есть таблица, динамический ключ, можете, да, взять по таблице все сделать. Эти данные все есть в книжках. И зажать. Один, второй раз сделайте, потом поймете, какое усилие, и будете делать это уже без ключа. Иногда также беру так просто легенько пройтись. Но это не то, что я зачищаю. Это просто вот иногда, если долго ездить и здесь ничего не делать, якобы вот вверху, внизу, там, ну, по-разному, в зависимости, да, от где оно тет. В общем, собирается вот эта вот пыль, и она постепенно, где, то есть, колодка, то есть, не доходит, да, к барабану, то есть, не прижимает, в тех местах, то есть, образуется такой слой вот этой пыли, и он держится. Потом проходит определенный период времени, и якобы, то есть, ну, вроде все здесь нормально, да, но торможение, то есть, и даже вот сам ручник уже вроде как держит, но не так. То есть, это просто может быть даже вот из-за такой банальной причины. Допустим, иногда такое бывает, что поставили барабан, вот, потом именно когда вот эти вот направляйки прикрутили, прикручиваете, а оно, допустим, в одном месте свободно, а в другом придерживает. То есть тут два варианта. То есть либо у вас вот это вот на барабане центральное отверстие, то есть уже немножко, ну, так сказать, центр смещен, да, то есть берете, то есть смотрите, есть там такой нюанс, прокручиваете. Если есть, то, ну, вы это визуально заметите. То есть все-таки нужно оцентровать. Скажете, это здесь же на полуоси, там все рассчитано, бла-бла-бла, все понятно, да. Но если это все новое, и то не факт, что оно все будет нормально. То есть взяли, чик, молоточек, постукивали. И уже такого нет. Ну, в одном месте там чуть-чуть еле-еле. Но это не страшно. Просто когда снимали, то есть колодки немножечко, то есть миллиметр два с места сдвинулись. И просто получается такой эффект. И в общем такой нюанс. Вот так вот. То есть можете ездить, да, вот допустим, кто по городу все время ездит, можете ездить день за днем, все нормально, все отлично. И даже можете не догадываться, что в редукторе, допустим, на минимальном уровне масла. Вот так вот, как у меня произошло. Это хорошо, что, допустим, я вот по городу, да, и за город выехал недалеко, там в районе там 80 километров только в одну сторону.
А если, ну, я не знаю, там проехал, допустим, намного больше, да, там, и, ну, сами понимаете, что такое, когда деталь, то есть без масла. Ну, все что угодно может быть. Ну, просто бы редуктор, то есть, спортил бы и все. То есть, пришлось бы покупать новый редуктор. Ну, так, туда-назад прокатился я в районе 150 километров. Ну, думаю, ничего страшного не будет.